Ну что, друзья, так просувается монтаж нашего дымаря. Пофарбовываем эту конструкцию Конечно, не все идеально, но так я фиксую вот такими болтиками, а потом уже буду просверливать, брать платформу на болты. Тут у нас стыковка на хомут, стык-стык, потому что там фиксовано все и тут. И накладку. Еще буду просверливать накладку. Вот так вот. Ревизия навпроти. И зараз покажу, как светла нема. Зараз, ну, в котельнице выглядит так. Тут еще поставлю хомут накладный, потому что заслонку брав, тут дырочка. И снизу у нас ревизия в нашем укулине 545. Так, выставляем все по уровню. Тут у нас стыковочный хомут, мы замкнули, забыли изоляцию. И теперь наша накладка, выставляем ее по уровню. И дымоходик. Тоже ровненько дивимся, чтобы все стояло. Так оно все и будет. Так, поставил верхушечку. Вот у нас тройник и 5 метровых секций. Верхний конус. Завтра уже продолжу. Тут пленку поснимаю. И в котельную поставлю хомут, поставлю теплому ревизию. Ревизию навпроти. Вот так вот. Такая красота. Так, и на завтра сытся за трамбовую керамическую изоляцию. И у меня уже наготовлена накладочка сюда красиво. А тут поставлю вот такой хомут на герметик. Я заслонку прибрал, и этот хомут закроет вот этот отверг.